Всем привет! Меня зовут Дарья, и сегодня я вам покажу, как настраивать передачу данных из Google таблиц в CRM-систему Wire. Это нужно, чтобы в автоматическом режиме передавать данные из Google Sheets в другие системы. Например, вы сможете создавать новые сделки в Wire CRM, удобно обрабатывать, хранить и всячески взаимодействовать с ними в дальнейшем. А теперь давайте перейдем к настройке. Для начала необходимо создать новую связь. Далее необходимо выбрать систему источника данных Google Sheets. Теперь необходимо указать действие «Загрузить новые строки». На этом этапе необходимо подключить ваш аккаунт Google таблиц к системе Apex Drive. Дайте свое разрешение Apex Drive на работу с этим аккаунтом. Когда подключенный логин отобразился в списке, выбираем его и продолжаем настройку. Теперь необходимо указать файл и лист Google таблицы, из которой будут передаваться данные. На этом этапе вы можете настроить фильтр данных. В данном случае в этом необходимости нет, поэтому просто кликаем «Продолжить». Теперь вы можете увидеть тестовые данные. Если вас все устраивает, кликаем «Далее». На этом этапе настройка источника данных успешно завершена. Теперь необходимо перейти к настройке приема данных. В качестве системы приема данных выбираем Wire CRM. Теперь необходимо указать действие «Создать сделку». На этом этапе необходимо подключить ваш аккаунт Wire CRM к системе Apex Drive. Перейдите в раздел «Профиль» в личном кабинете Wire CRM и скопируйте API-ключ. Когда подключенный аккаунт отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и продолжаем настройку. Заполните поля переменными, которые находятся в выпадающем списке. При создании сделки вы можете исключить дублирование, отметив галочкой нужное вам поле. Когда все необходимые данные назначены, опускаемся вниз страницы и кликаем «Продолжить». На этом этапе мы видим тестовые данные. Для того, чтобы проверить корректность настройки, кликаем «Отправить тестовые данные в Wire CRM». Если вас все устраивает, возвращаемся в систему Apex Drive и продолжаем настройку. На этом настройка приема данных успешно завершена. Теперь необходимо включить автообновление. Выбираем интервал срабатывания связи, например, 1 раз в 5 минут. На этом все. Желаю вам успешных настроек интеграции и удачи!